Вот оно, счастье собачье. Сейчас пойду раздавать. Сначала старшему. Он ест на своем троне, на кресле. Возвышается над всеми. Ну, а теперь и у малышек счастье тоже. А вот это маленькая чихуахуа у всех хочет забрать. У тебя же есть своя кость. У тебя же есть. Куда ты побежала? Куда побежала? Свою грызи. Вываренная вкусная косточка. Ой, как вкусненько, да? Ой, как вкусненько. Много ли собаки для счастья надо? Косточку вкусную. Да? Дудонька, это у нас скромница. Все скромно, даже кушает. Очень деликатно кушает. Босик, вкусненько? Скажи, вкусненько? А мне дашь косточку? Нет? Может, дашь? Злая собака. Прям пес. Прям пес. Конечно же, вкуснее всего вот такой хрящик. Вываренный, разваренный. Вот и кошка тут пришла. Правда, кошка кости не ест. Ей не нравится. А эти наслаждаются счастьем своим. Ой, какая прелесть, да? Сколько у тебя добра-то, а? У тебя добра больше, чем ты сама по размерам. Очень вкусненько. Ой, как вкусненько. Прямо аж аппетит разыгрывается, когда видишь, как собака ест с таким наслаждением. Это мечется, мечется, смотрит, у кого бы что украсть. Такая бессовестная воровайка, а? Не смотри на Доньку. Она уже не знает, куда спрятаться от тебя. Но тебе только воровать. У всех, да, забрать надо? Все уже нагрызлись, позевульки уже спокойненько грызут, да? Уже никто ни у кого ничего не отобирает, да, Дудонечка? Ой, ты сладкая девочка. Всем хорошего настроения, здоровья вам и вашим питомцам. И надеемся, до новых встреч на нашем канале. Заходите, будем очень рады.